Зависит ли расход масла от его качества? Несомненно, зависит в зависимости от производителя, от его смазывающих способностей, от его температуры замерзания, от его вязкости. Расход 1 литр масла на 1000 километров. За 5000 обновляется масло полностью. Это ни в коем случае не так, потому что при горении масла откладываются тяжелые частицы, масло теряет свои свойства, и доливая свежее масло, вы его просто перемешиваете со старым грязным, и это никак не улучшает работу вашего двигателя.